Или есть очень хороший российский бренд Natisan. Они еще не такие раскрученные, но вместе с тем у них очень приятные цены. 4-миллиметровый кварцвинил с максимальным защитным слоем. Ценничек 1770 рублей метр квадратный. По цвету что-то вот серея или более темно-коричневого. Вот такого плана можно предложить. Более теплые натуральные оттенки. И также в этой коллекции 3,5 мм с защитным слоем 0,3 мм.